«Весенний вечер». Стихотворение Сергея Есенина. Тихо струится река серебристая, в царстве вечернем зеленой весны. Солнце садится за горы лесистые, рог золотой выплывает луны. Запад подернулся лентой розовой, пахарь вернулся в избушку с полей. И за дорогою, в чаще березовой, песню любви затянул соловей. Слушает ласково песни глубокие, с запада розовой лентой заря. С нежностью смотрит на звезды далекие и улыбается небу земля.